Бориса, я не знаю. Ми всі стежимо за новинами, і чим далі, тим ем, очевидніше, що людина, яка розміняла восьмий десяток, ем, е, переформатувала всю історію, видала міфи за реальність. Кидає виклик новій генерації політиків, які молоді, прогресивні, успішні. Цю нову генерацію очолює президент Зеленський на сьогоднішній день. Є, є європейські політики, які хочуть е е йому допомогти. Чим могли би бути сьогодні корисним і Зеленському і Україні, і власне всьому європейському континенту, якщо ми вже говоримо, що Путін іде на Європу. Ну, дело в том, что уже помогают европейские политики, помогают по-разному. То есть вот много в сторону Шольца сейчас выпадов, мол, Таурусы не дает. А Германия один из ключевых доноров поставки оружия в Украину. Единственный момент, что это оружие в основном оружие защиты. Ну, то есть понятно, что есть наверняка определенная договоренность. Я эту цепочку неоднократно проговаривал, как это все произошло, почему Шольц стал канцлером мира, а не таким агрессивным политиком, который хочет поражения России. То есть, условно говоря, если мы вернемся в конец 22 года, когда российские войска бежали из Херсона, бежали из Харькова, то вот там все и началось. У нас был шанс Развивать контрнаступление, если бы нам предоставили необходимое вооружение, я думаю, мы бы шли и резали бы уже сухопутный коридор на Запорожье. Но тогда произошел, произошла череда странных, ну может и не очень странных моментов. То есть наверняка вы помните, что Путин тогда просто исчез с экранов, он не сделал свое ежегодное обращение. И вот сейчас, буквально недавно, в европейских СМИ вышел материал о том, что в то же самое время Шольц. Как раз и остановил Путина от нажатия. Ядерного. Да, вот это и есть тот самый момент, когда Шольц стал канцлером мира. Условно говоря, Шольц поехал в Китай, Си сделал заявление о том, что неприемлемо использование ядерного оружия, и, наверное, там случились договоренности, что вы не поставляете дальнобойное, дальнобойное наступательное. И тогда Путин кнопку не нажмет. То есть вот почему... А куда, куда бы он хорошо, если он остановил, уберег да, мир от этого удара, а куда метил Путин? Есть разные варианты. Я не думаю, что он бы бил по Киеву. То есть это равносильно самоубийству было для Путина. Но показать, что он мог применить, и в принципе поставить в тупик и Североатлантический альянс. То есть, условно говоря, есть варианты малого заряда в атмосфере использования, есть варианты использования малого заряда по скоплению наших войск есть вариант удара по условно безлюдной территории, например, остров Змеиный рассматривался. Uh -huh. А я вот слышала, кстати, я вспомнила разговоры, которые, кстати, в 22 году очень часто можно было там на этих политических кухнях тогда да, услышать. Якобы еще один сценарий был, что он нажимает красную кнопку, вызывая какую-то техногенную катастрофу, скажем, там цунами, которая топит там часть Британских островов или что-то в этом ну. роде? Ну, это из разряда мифов. В начале войны таких мифов ходило много, точнее, до войны. когда российские пропагандисты прополую там рассказывали: да, у нас такое оружие, мы, значит, включаем нашу супер какую-то там. Пушку, она гасит все всю электронику в Украине мы заходим просто берем голыми руками то есть эти мифы были взорвать ядерное оружие вблизи Великобритании вызвав волну вблизи берегов Соединенных Штатов ну в общем это все бред mm -hmm. полный ну очевидно да мы не так часто говорили о Германии но Германия удивила в очередной раз потому что именно в Германии задержано судно с российским ураном для Соединенных Штатов это из последних новостей Голос Америки Германии сообщает что таможни Германии задержало судно «Атлантик-Навигатор-2» с, с российскими древесиной и обогащенным ураном на борту. Кроме того, груз этот предназначался, ну, как я уже сказал, для Соединенных Штатов, и судно под флагом Маршал, маршаловых островов сделало, сделало в порту Ростока вынужденную остановку. А ведь немцы могли не заметить это судно? Наверное, был досмотр. То есть там э, я вскользь эту новость видел, обратил только внимание, что древесина березовая там. Да, да, такой классика. Могли не заметить, могли заметить. Но тут нужно разбираться. То есть если это контрактная поставка, то что, какие претензии? Уран, который идет, точнее руда, которая идет из Казахстана, она тоже контролируется там добычей Росатомом и идет во Францию, например. Ну.